Роскошный камин Бостон с отделкой из декоративного камня и шпона дуба. Данному камину не требуется розетка, не требуется пульт и вообще ничего не требуется, кроме вот этого и вот этого и вот этого. Заинтриговал? Смотрите дальше. С вас лайк, подписка, комментарий. Длина 1,35 м, высота 1 метр и глубина 39 сантиметров. Деревянные детали. Натуральный дубовый шпон в темно-коричневом цвете. Мы используем только натуральный дубовый шпон. Никаких пленок, никакой залипухи, никакой китайской резины с текстурой дерева. Все только натуральный. Хорошие итальянские лаки, эмали, морилки и декоративный сланец, такой вот камушек. В данном случае светло-бежевого цвета. Легким движением руки берем в руки вот эту штуковину. Вот и все, что требуется, чтобы разжечь данный камин. Не требуется розетка с электричеством, зато требуется биотопливо, требуется зажигалка, требуется такая кочерга, чтобы управлять пламенем или закрывать его, а также за отдельную плату покупаются керамические дровишки, которые, естественно, не горят. Они бывают разные, здесь вот такие сосновые, бывают березовые, бывают более черные опаленные, бывают вот такие вот свеженькие, еще не успевшие прогореть. А еще продается для биокаминов такая красивая галька. Белая, черная, всякая разная, которую тоже красиво там можно раскладывать. Как вы догадались, это никакая не имитация пламени, а самый настоящий огонь. И, конечно же, надо соблюдать правила безопасности, поскольку тут все по-настоящему. Можно жарить сосиски, колбасу и варить суп. Как обычно, под видео будет ссылка на данный камин, а также на все камины из этой серии. А еще под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Все мы с вами обсудим. Какой камин, какой размер, какой цвет, какой будем ставить сюда очаг, биоочаг или электрические очаги. Очагов у нас много, на любой вкус, на любой кошелек. Сделаем, как вам надо. Спасибо за просмотр. Ждем ваши лайки, подписки, комментарии, проекты. Всего вам доброго.